Я не любил ее. Мне просто было в кайф, когда она сопела мирно рядом. Читала фэнтези и слушала свой чай. И провожала по утрам влюбленным взглядом. Я не любил ее, мне было хорошо. Ни одиночества с ней не было, ни скуки. Мне было пофигу, сколько там еще, но мне не нравились на ней чужие руки. Я не любил ее, но помнил все о ней. Любимые цветы, тон помады, всех тараканов в голове и всех друзей. Зачем-то мне все это было надо. Я не любил ее, никогда не играл. Я тормозил ее, малыш, все несерьезно. Рассказывал, когда и с кем я спал, но сам боялся на щеках увидеть слезы. Я не любил ее, но как-то раз признал, что в целом мире не найду похожей. Что лишь по запаху парфюма вспоминал, что ей не быть в судьбе моей. Я был всех ближе. Крепче обнимал, но никогда я не устраивал допроса. Я так настойчиво и нежно целовал. Я не любил ее. А дальше знак вопроса.